Готовим десерт моти. Не уверена, что получится, но рискну. А вы еще видели видео, где я не крашусь? Теперь увидели. А моти у нас будет с яблочным вкусом. Немного маслица и перемешиваем. И теперь это чудо в микроволновку. Хоп, и получилась какая-то каша. Осталось только сформировать сами моти. Если честно, я уже очень устала. И долгожданная дегустация. По виду, конечно, на моти не очень похоже. Но зато по вкусу, кстати, очень даже ничего. Но второй раз, пожалуй, воздержусь от готовки.